пристегните внимание мы РОЗПОЧИНАЕМУ а, а починаем мы с того что сегодня Илюша начал свою работу в 7 утра а вчера Илюша закончил свою работу в 11 вечера э, смотрите это переход с субботы на воскресенье я не знаю означает ли это начало следующей недели или конец все-таки нынешней но не переключайтесь потому что

не знаю, честно, не знаю, что вам сказать. Сейчас пойду, сейчас пойду в душ, где горячей воды. Конечно же, нету моей горячей воды дома. А потом покажу вам нарды и все. Вот Киева. Прикольное место, прикольное место. Поел. Так, зубы желтые, потому что я только что кофе попил. Только поэтому. Да, ребята, вот что я вам скажу, знаете, если поспать пять часиков, то даже 0 гривночек на счету уже не кажутся такими страшными и большими проблемами. One, two, three, <плес> Я несу в руки в радісні пісні, а в руках несу я ласку від тебе сняні Нехай зори та ніч в небі. З далеким нехай. шлях шляхтернисти нелегкий а хвилі не дають доплисти до тебе Хай мости провисають нам мисто, хмарі тягнуться самі над містом, Розірвуть небеса так барвисто, слід дощ, замітає та визнай На шляху нагоди пусте, пусте Ладен, хоч вернути гори Адже. Адже Ти побачиш мене скоро, Адже

Нормально, да, если бы кто-то с утра поздоровался? Бля, меня зовут Илья. Ну как твои дела? Я представляю такого персонажа в 8 утра, когда ты еще даже эспрессо не внутренне законсервировал. Чундра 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 И наша Вот вам летняя песня! понимаешь что много работаешь знаешь когда ну, скажи я скажу когда на солнышке погреться У тебя есть время только во время перерыва ну тоже ничего могло быть и вообще не быть вот смотрите видите сейчас я покажу Короче, вы могли увидеть, там написано Киев Фуд Маркет. Киев Ижа Магазин. Вот сегодня у меня нет денег туда пойти и взять кофе. А вот завтра у меня будут деньги, и я пойду и смогу взять там кофе. И буду себя вести нормально. Наверное. дорогие друзья угадайте что произошло я сейчас отработал 9 часов я ой брази, господи надеваю их угадайте зачем я хочу поднять себе настроение да потому что мне сейчас еще 2 часа на подработке работать я кстати покажу что это будет вы поймете зачем мне эти розовые очки It's been a long day without you, my friend. And I'll tell you all about it when I see you again. We've come a long way from where we began. Oh, I'll tell you all about it. Ребятушки, угадайте, кто только что отработал 11 часов И теперь мы можем пойти туда, куда я говорил Киев, Ижа, Маркет Заслуженная кава Да, сейчас только кое-что купим и сразу туда И угадайте, что я купил в Великой Кишине Там яйца, ребята, просто завались, это самые большие яйца, которые я видел за последнее время, куриные Вылыто кишеньем в подобайк Так, ну что я вам скажу, дорогие мои товарищи, дорогие мои народы по цене я уже охуел 115 гривен. Сейчас будет дегустеция. Давайте я скажу честно. Вкусно? Вкусно. Вкусно ли это на 115 гривен? Я не знаю. Надо обмозговать еще, переварить. дальше да ну короче не ну все-таки вкусно вкусно ну типа конечно цена цена все равно такая цена еще вкуснее ну ничего я, я сахар домой взял итак дорогие друзья пристебните внимание мы распочинаем рух кто-то забыл про Укрэнерго, то вы сильно ошибаетесь. Потому что тот, кто забывает про Укрэнерго, тот про него и не вспоминает. Да. Да, ребята, знаете, что я вам скажу? На улице пахнет дождем, как и у меня на душе. Так э, я тут, короче, на 11-й минуте видеоролика решил, что пора все-таки поговорить про тему названия видеоролика. Так в общем, не хочу формировать свое мнение. Блин, не могу сейчас. Вот просто вот ну, не хочу формировать свое мнение о людях. Ну, как будто бы все вынуждает, все вокруг, что тебе надо устаканиться в каких-то взглядах, в каких-то мыслях в каких-то убеждениях. А я вот, блин, ну я не хочу вот сейчас формировать свое мнение о людях. Ну, не сказать так, что типа я прям вообще не хочу, как, знаешь, как будто белое пятно и никого нет. Вот, ну просто что-то человек совершил, я не хочу сразу, знаешь, типа вот он такой. Как-то человек посмотрел, я не хочу, значит, он такой. Типа, Отреагировал вот так. Не хочу я формировать мнение о людях. Но оно мне нахрен не надо. Просто вот люди рядом есть, хорошо. Нету, плохо. Я, я, я вообще не хочу совпадать с кем-то во мнениях. По поводу людей, по поводу жизни. По поводу э, людей в этой жизни. Кому надо э, становиться на чью сторону. По каким мудростям жить. Я вообще не хочу формировать это. А как будто все, вы нужно это тоже типа давай. Определяйся. Кто, что, как, кому ты, почему, зачем и что ты с этим будешь делать. Это раз. Сейчас я поджимаюсь и я вам вторую тему передам. Так, я поджимался. Тема номер два. У меня в последнее время какое-то неистовое нежелание делиться вообще с людьми чем-либо. Взглядом, блядь, улыбкой, словом. У меня в последнее время какая-то такая жадность, я не хочу с ними. Ну, то есть если я могу не говорить с ними, то я вообще не понимаю, каким образом получается так, что мне с ними приходится говорить. Я специально ищу возможности. Минимально контактировать с людьми. А у меня не получается. Охренеть. В принципе, вообще говорить больше мне пока не о чем. У меня есть пару тем там интересных. Ну не знаю. Пока, пока, блядь, не знаю. Просто э, комната, музыка, бицепс. Объясняю, почему бицепс. Понимаете, просто в периоды, когда тебе не хочется заниматься спортом, но это необходимо для растряски мозгов, бицепс это самое элементарное, просто ляп, тяп, тяп, ляп, чтобы раскочевариться и войти в нужную спортивную струю. Музыка. ваша честь. Прошу учесть. Илюша, 26. Так, смотрите, что за прикол мы подогнали на работе. Сейчас я вам покажу, охренеете. Ну, правда, он уже, видите, по дороге пока что домой, он уже подустал немножечко этот кусочек, пирожочек. Ой, пахнет хорошо. Но на этот случай запасной вариант у меня есть свой подарок себе пахлава медовая, наша крымская, блин. Блин, вот, блин, вот вроде купил себе, а подарок как будто, как будто вам. Такую информацию выдаю. Пахлава за 61 гривну из магазина Кола. Блин, да. Здрасте. Здорово. Здорово. Нет, нет. Ну, мои витания, Здоровым, чирным, счастливым, богатым, веселым, надежным. И тебе хорошие друзья да? Как ты mm -hmm. so, Ты что сам себе ценит Так короче братва Извините я сейчас быстренько Потому что ну вы же понимаете Да сами Короче пахлава медовая 61 гривну Из магазина кола Ну ребят это не 150 тысяч этих турков В мегамаркетах в супермаркетах Вот видите пирожочек у меня уже конечно подустал У меня есть одна Свечечка Рахат Лукунчик. Смотри, какой красивый, прям как с детства. У меня, конечно, у меня два желания, но у меня одна свечка, у меня есть вторая, это зубочистка. Чик. Дай бог, она тоже подожжется. Все, два желания. Блядь, зубочистка потухла. Ну, короче, будет вот так. Два желания. Два желания. Победа в войне и выиграть мне Оскар. Все, я пошел. Давайте. Так, ну что, дорогие друзья. День рождения был вчера. Сегодня самое время для подарка. Так, ну что, я уже почти на месте. Вы, правда, никогда в жизни не догадаетесь, куда я иду. Можете попробовать, но вряд ли. А пока что, вот, смотрите, я прохожу наш Олимпийский, на котором играет Киевская Динамо. Оно, правда, недавно проебало пафосу греческому. Киевская Динамо проебало. Но есть еще второй матч Так что все будет, надеюсь Не знаю, хотелось бы Все, потом покажу Сейчас уже что будет дальше Ой, ребята, я вам скажу После этих процедур Просто В голове ну вот это смарагдовое небо <laughs> чекает на завтра. Сметанком биле моря, мрийным промінем сонця, ол апси. Так, дорогие мои друзья, заряжаемся в Укренерго. Это, скажите, я скажу. 8 утра, Киев, Украина. Сегодня, возможно, пойду в гости. Так что день будет затяжной. Надо энергию, надо энергию. УкрЭнерго, Love you. Этот. Скажите, я скажу. Э, какой день? Давайте хоть напомню, какой беспрерывный день. Так получается, бла-бла-бла. Бла-бла-бла. 18 числа будет 90 дней. Сегодня 8, 80 день подряд без выходных. Помни, как ты охуел от того, что у тебя одна неделя без выходных была? А у меня 80-й подряд день. Бррр. Мы ломомуля. А. после моего ухода. Дорогие друзья, прямо из места центра событий, пока я жду троллейбус. Я же говорю, что я иду на, этот, на день рождения. И угадайте, что я взял, что может быть лучше, чем пять чизбургеров. Ну нормальный подарок, дат. Ну правда, там людей штук 12. Ну надо выбирать, ну что делать? Надо выбирать прямо из центра Киева. Вещаю для вас. Кто тут накидался а это Илья Анатольевич накидался. Не говорите об этом Илья Анатольевичу. А то Илья Анатольевич обидится, что Илья Анатольевич накидался. Ребята, знаете, что я вам, кстати, заметил, хочу сказать? У меня, короче, э -э наушников нет. И я иногда, типа, хожу, слушаю музыку по, по телефону, типа, как будто разговариваю с таким серьезным таблетом. На самом деле, просто хожу и слушаю песню. А у меня такое ощущение. А люди, типа... И чтобы люди по не подходили, типа, ну не то чтобы не подходили, но ну, как это сказать. что они когда видят, что человек разговаривает по телефону, типа, они как бы ну, не будут мешать разговору. А я же просто слушаю вот это вот. Веснянки, на твоих щеках. какой по скидочке -то. Ну что, на чем начали, там мы закончили. Давайте, ребят, до новых встреч.